Его зовут Рама, и Айодхья – его обитель. Этому повелителю династии Ракху я приношу поклоны вновь и вновь. Каушалья – его мать, а Дашаратха – отец. Этому Господу, источнику милосердия, я приношу поклоны вновь и вновь. Он защитил жертвоприношение мудреца Вишвамитры от демонов Субаху и Маричи. Он освободил Ахалью от проклятия, насланного ее супругой Гаутамой. Этому Господу, обители сострадания, я приношу поклоны вновь и вновь. Господь Рамачандра избавил от страданий царя Джанака. Женившись на его прекрасной дочери Сити, Рама увез ее к себе в Айодхью. Этому господину Сита Деви я приношу поклоны вновь и вновь. Исполняя клятву, данную отцу, он отказался от трона и на 14 лет поселился в лесу вместе с супругой Сита Деви и братом Лакшманом. Я вновь и вновь приношу поклоны Шри Рамачандре, дорогому Господу отшельницы Шабары. Он сам Господь Хари, украшенный луком и стрелами. Он покарал величайшего среди демонов, избавив их от всех материальных страданий и даровав им освобождение. Я вновь и вновь склоняюсь перед Господом Рамачандрой, являющимся жизнью и душой Ханумана.
от всего сердца громко. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Еще громче, пожалуйста. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare
Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. От всего сердца, пожалуйста. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Шрила Прабхупада ки, Нитай Гура Примананде.